Добрый день, и сегодня у нас будет бронхомунал. Поговорим, для чего и зачем его назначают. Бронхомунал – это препарат, который повышает иммунную систему дыхательных путей, помогает снизить частоту простудных заболеваний и бронхитов. Что это такое? Содержит лизаты, частицы, бактерий, которые чаще всего вызывают инфекции дыхательных путей. Организм знакомится с ними и учится быстрее защититься. Для чего применяется бронхомунал? Частые ОРВИ, хронический бронхит, профилактика заболеваний дыхательных путей в составе комплексного лечения инфекций. Как принимать? Обычная схема у бронхомунала такая. 1 капсула утром натощак, 10 дней подряд. Затем 20 дней перерыв. И так повторяем 3 курса. Противопоказания: индивидуальная непереносимость, острые кишечные инфекции, с осторожностью беременность и кормление грудью. Побочные эффекты: расстройство желудка, легкая сыпь, повышение температуры. Надо знать, что бронхомунал – это не антибиотик. Это иммуномодулятор. Эффект у него накопительный. Не работает мгновенно. Существуют 2 формы – детская форма и взрослая.